Камин – это наша семейная мечта. И пусть этот камин из пенопласта, но он такой огромный шаг к нашей мечте, настоящему камину. А сейчас этот замечательный камин будет морально греть нашу душу и визуально радовать наши взгляды. Я очень рада, что вы зашли посмотреть на наш камин. Сейчас я со всеми подробностями покажу и расскажу весь процесс его изготовления. Буду частично комментировать все, что происходит, поэтому смотрите внимательно. И вообще, я думаю, будет справедливо с вашей стороны сразу поставить лайк под видео за эту красоту. Итак, для изготовления камина нам потребуется пенопласт. В нашем случае это пенопласт 20 мм и 40 мм толщины. Сами листы имеют размер метр на метр. Высоту нашего камина мы решили сделать 90 см. Соответственно, с каждого листа по 10 см мы будем отрезать. Первый лист будет 40 мм. На нем мы сделаем разметку передней части камина и, соответственно, вырежем ее. Затем вырезаем левую и правую сторону тоже из пенопласта 40 мм. С каждой стороны у нас получится две части стены 10 и 20 см. Отрезок 20 см я подрезала под 45 градусов каждую сторону, чтобы создать красивый угол у нашего камина. Склеили два листа пенопласта 20 мм для задней стенки. Сзади никто его не будет трогать и не продавит, поэтому решили сделать именно так. Чтобы зафиксировать весь каркас между собой, мы использовали двухсторонний скотч. Вот такой каркас получился. Разумеется, он нам очень понравился и получился именно таким, который мы хотели. Для большей прочности мы каждый жизненно важный в конструкции шов скрепили малярным скотчем. Только сразу скажу, что малярный скотч бывает разный. Если будете делать так же, обязательно берите хороший, который хорошо липнет. Затем вырезали верхнюю крышку и также закрепили ее малярным скотчем. Потом наждачной бумагой я затерла все открытые углы и придала им немного округлую форму и убрала неровности, которые образовались при подрезке. Думала сразу покрасить его в белый цвет, но муж убедил, что сперва нужно хорошенько загрунтовать всю нашу конструкцию. Для этого он дал мне краску грунт с кварцевым песком, которая создаст хороший защитный шар, скрепит все наши склейки малярного скотча и, разумеется, скроем его, насколько это возможно. Наносится эта краска непросто, поэтому я использовала макловицу. С обычной кисточкой вы намучитесь.
Для того, чтобы разнообразить внешний вид, из пенопласта 20 мм я вырезала будущие кирпичики и наждачной бумагой придала им нужную мне форму. С помощью иголочек я зафиксировала кирпичики в нужном мне месте и только потом каждый приклеила на клей. В моем случае это был клей для линолеума. Не могу сказать, что клеить нужно именно на него, просто был под рукой. Евгений дал мне структурную краску, и я приступила к покраске камина. Красила я губкой для посуды, так как хотела придать именно такую структуру, как вы видите на своих экранах. Разумеется, камин без решетки смотрится уныло и скучно, поэтому я сделала разметку и вырезала ее. Примерив на камин, я захотела ее сделать черной. У меня была акриловая краска черного цвета. Вот ее я и использовала. Потом разбавила немного золотой краской, чтобы придать более красивый внешний вид. Изначально мы не планировали, но Евгений предложил сделать внутри свет. И это смарт-лампа, которая имеет на борту 16 миллионов оттенков, и можно сделать свечение камина под любое ваше настроение. Очень надеюсь, что вам так же, как и нам, понравился наш камин. Если захотите повторить или сделать что-то подобное, знайте, ничего сложного в этом нет. И, конечно же, с вас подписка, а я побежала делать еще что-то интересное для вас. Пока-пока!